И мы с вами прочитаем Первое Царство, 15 глава, 14 и 15 стих. Vamos começar com 13, tá? 13, 14, 15. С 13, давайте, с 13 по 15. Первое Царство, 15 глава, с 13 по 15. Posso ler? Pode ler, por favor. Мгм. Когда пришел Самуил к Саулу, то Саул сказал ему: «Благословен ты у Господа, я исполнил слово Господа». И сказал Самуил: «А что это за влияние овец в ушах моих и мычание волов, которое я слышу?» И сказал Саул: «Привели их от Амалика, так как народ пощадил лучших из овец и волов для жертвоприношения Господу, Богу твоему. Прочие же мы истребили». Аминь. Аминь. Amém? Uhum. Amém. É necessário ler também em português ou não precisa? Não precisa, pastor. Amém. Amém. Tá bem. Então, irmãos, o contexto desta palavra que o Senhor nos deu para meditarmos um pouquinho hoje, eu gostaria primeiro de ler aqui alguns dons que o Senhor concedeu. И E, sim, для понимания контекста сегодняшнего послания, которое Господь дал, я хотел бы зачитать сначала некоторые духовные дары. e o primeiro dom, o Senhor diz assim: levai farinha para o meu povo. E os irmãos de Samarcã diziam: farinha nós temos. Ага. И, значит, в первом даре было сказано такое слово, что отнесите муку моему народу. И братья и сестры ответили, что, ну, церковь ответила, что мы имеем муку, у нас есть мука. Amém. Nós vamos ver aqui falar um pouco da palavra, depois nós voltamos a esse dom. И мы сейчас будем говорить о слове, потом возвратимся к этому дару также. Quando aconteceu essa palavra que nós lemos aqui, que os irmãos leram aí, И то, что произошло, когда вы прочитали вот это слово, то, что мы прочитали в Библии сейчас, o Senhor queria confirmar o reino de Saul. Господь хотел утвердить или подтвердить царствование Саула. Deus mandou Samuel ir ter com Saul, И Бог послал Самуила к Саулу, que o Senhor estava desgostoso, ou o Senhor estava entristecido com a desobediência de Saul. и, и Самуил тогда пришел и сказал, что Господу не угодно, Господа огорчило то, что сделал Саул. Os amalequitas era um povo que eram inimigos do povo de Israel, И ou seja, inimigos de Deus. Амалик это был народ, который был врагом Божьего народа, то есть, другими словами, врагом Бога. E Deus mandou, né, que Saul fosse, através de Samuel, Deus deu uma ordem a Saul И через Самуила Бог дал указания для Саула, que eles fossem aos amalequitas e ali que destruísse todos os amalequitas, em todos, não ficava nenhum, nem criança, nem gado, todos fossem destruídos. и он сказал, чтобы он вышел против амаликитян и истребил полностью всех людей, скот, то есть никто, чтобы не остался. Inclusive Amaleque, que era o rei deles. Включая царя Амалика. Mas Saul, ele desobedeceu ao Senhor e preservou Amaleque, e preservou o melhor do gado, das ovelhas, preservou ali que aquilo que na cabeça dele era o melhor. Но Саул не послушался и сохранил жизнь Амалику, царю амаликитян, и также сохранил лучшее из овец, из скота, то есть то, что он считал в голове своей лучшее, он это сохранил. No versículo 3, o Senhor diz assim, ó, destrói totalmente e não os perdoe, e não lhes perdoe. В 3 стихе Господь говорит этой главы: «Истреби все, что у него, не давай пощады ему».
Mas o Senhor também disse assim que a tristeza do Senhor com aquele povo é que quando o povo saiu do Egito, o povo de Israel, os judeus saíram do Egito, os amalequitas não deixaram eles passar pela terra deles. Да, и ту печаль или огорчение, скорбь, которую принес амаликитяне принесли израильскому народу, это когда израильский народ шел по пустыне, да, и он нападал на них там и не давал ему идти, получается, то есть затруднял очень сильно это Eles, движение. atra- eles atrapalharam, né, o projeto do Senhor e impedindo o povo de Israel que continuasse na caminhada. То есть, другими словами, он мешал Божьему проекту того, чтобы народ Божий шел по этому пути, который Бог определил для него. Mas Deus não depende de homens quando quer realizar o seu projeto, aquilo que está determinado para a igreja do Senhor. Но Бог не зависит от человека, когда говорится о его проекте, когда то, что определено для его народа, для его церкви, оно происходит. E os amalequitas, como era um povo inimigo, Deus, para cumprir o seu projeto, ele faz qualquer coisa. O povo saiu do Egito e chegou à terra prometida, querendo os amalequitas, querendo ou não. И несмотря на то, что хотели амаликитяне или не хотели, вот этот проект Господа, он совершился. Народ Божий прошел пустыню и дошел до земли обетованной. Вышел из Египта, да, и дошел до земли обетованной. Amém. Mas havia um outro povo, que eram os queneus, e Deus teve misericórdia deles, porque eles ajudaram até o povo de Israel na travessia. Но также там еще был один народ, киньяне, да, и к ним была оказана благосклонность, то есть они отделились, да, из среды Амалика, потому что они помогали израильтянам, да, когда они шли по пути из Египта, выходили, были в пустыне. E havia uma palavra do Senhor que dizia assim, ó, abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Isso com relação ao povo de Israel. И в отношении народа Божьего Израиля Господь сказал также раньше еще такие слова, что благословляющего тебя благословлю, а проклинающего прокляну. Então, como dissemos anteriormente, Saul foi lá e Deus deu nas mãos de Saul os amalequitas, eles destruíram, mas aquilo que ele achou que era bom, que a cabeça dele achou que era bom, ele preservou e levou para Israel. И в итоге что произошло? Саул вышел против амаликитян, истребил их, разрушил все, да, но то, что в его голове казалось лучше, он оставил это себе или народу, да, и принес обратно в Израиль, привел это в Израиль. Então, Saul, ele feriu os amalequitas, mas preservou ali Agag, né? Ele deixou vivo Agag, que era o rei dos amalequitas. То есть он, например, оставил царя Амалика, Агага, амаликитян, да, живых и привел его в Израиль. E levou ali bois, ovelhas, trouxe como despojo. Также он привел овец, тельцов, да, как добычу после завоевания. E veio então a palavra do Senhor a Samuel, dizendo que ele fosse lá ter com Saul e dissesse a Saul que ele havia perdido o seu reino, ou deixaria de confirmar o seu reino, porque ele foi desobediente. И в итоге Господь посылает Самуила со словом к Саулу о том, что он не послушался Господа, и в итоге его царство, оно, ну, как бы, вместо того, чтобы утвердилось или подтвердилось, оно не подтверждается, да, оно перед Господом не подтверждается, убирается, как бы, да. Saul havia sido colocado como rei, mas esse era o momento que deveria ter sido confirmado se ele tivesse obedecido à orientação do Senhor.
То есть Саул уже был царем, но вот этот момент, если бы он повиновался, то его бы царство было утверждено, подтверждено перед Господом. Interessante que quando Samuel chegou para falar com Saul, né, Saul falou assim, ó, bendito tu do Senhor, executei a palavra do Senhor. Интересно, что когда Самуил пришел к Саулу, как он его встретил, да, он его приветствовал, Саул и говорит: благословен ты у Господа, я исполнил слово Господа, то есть послушен был. E o pecado que Saul cometeu foi o pecado de desobediência, e a desobediência é como idolatria. Но грех, Mais a mentira do que a verdade. Мгм. Но грех, который он совершил, это был грех непослушания, да, и грех непослушания — это как грех волшебства, да, идолопоклонства. E Saul, quando ele falou assim, executei a palavra do Senhor, ele não mentiu a Samuel, ele mentiu ao Espírito Santo. Э, Ele não mentiu ao Samuel, mas Ele não, mentiu não ao... mentiu para ele não mentiu para Samuel. Samuel era um homem, profeta, Uhum, mas ele mentiu ao Espírito, mentiu para o Espírito Santo, tentou uhum, mentir para o Espírito Santo. uhum. И когда сам Саул говорил, что я исполнил слово Господа, он не солгал это для Самуила, да, то есть, а он именно солгал Духу Святому, Господу. E Samuel, ele falou: é mesmo, você obedeceu, você cumpriu a palavra do Senhor, executou a palavra do Senhor, mas e esse balido de ovelhas que eu estou ouvindo aí nos meus ouvidos, esse mugido de vacas que eu estou ouvindo? Мгм. И Самуил тогда, и Самуил, когда его послушал, говорит: ты как бы исполнил слово Господа, говоришь, да, а что это я слышу в ушах моих, вот это мычание волов, блеяние овец? E Saul então foi explicar para Samuel, né, tentar justificar o seu erro, até falando: o povo teve misericórdia deles, o povo pediu, né, o povo quis trazer, o povo perdoou. И Саул начинает оправдывать свою ошибку или грех, да, говоря, что вот это народ пощадил, как бы, они как бы захотели, вот как бы, и поэтому мы оставили лучший завет волов. E a palavra de Deus, do Senhor, era: não lhes perdoes, e não lhes perdoes. Porque se o Senhor não perdoa, como que Saul ia perdoar porque o povo perdoou? Saul, ele se esqueceu que é melhor obedecer a Deus do que aos homens. Melhor Мгм. agradar a Deus do que aos homens. И Саул, он здесь забыл, что лучше всегда слушаться Господа, чем человеков, да, и как могли люди дать пощаду тем, которым Бог не дал пощаду, да, или простить тех, кого Бог не простил. Então, Saul, quando ele desobedeceu, ele cometeu um pecado de idolatria, porque ele idolatrou aquelas coisas boas que ele achava que eram coisas boas. И когда он совершил этот грех непослушания, он совершил грех идолопоклонства, то есть он поклонился, сделал идолами те вещи, которые в его голове показались хорошими. Ele levou para o seu reino, levou para dentro da sua casa, para dentro da casa das famílias, aquilo que Deus rejeitou. И он привез в свой дом, в свой народ, в дома народа те вещи, которые Бог отверг. Então, irmãos, nós não estamos querendo aqui trazer uma aula sobre idolatria. И мы не хотим сегодня говорить о уроке об идолопоклонстве, Mas tentar mostrar aqui pelo dom espiritual, pelos dons espirituais que o Senhor deu, но мы хотим показать через, также учитывая те дары, которые Господь нам дал, que aquilo que o Senhor rejeita, nós não podemos trazer para dentro da nossa casa ou para a то, nossa что, vida. то, что Господь отверг, мы не можем приносить в наши дома это. O que nós temos que trazer para dentro da nossa vida, para a nossa casa, ou para a nossa igreja, ou para os nossos irmãos, é aquilo que agrada ao Senhor.
Нам нужно приносить в наши жизни, в наши дома то, что угодно Господу. É a farinha, é o pão vivo que desceu do céu, ele foi moído pelas nossas transgressões. Это мука, да, это хлеб живой, сошедший с небес, да, и который был измельчен, перемолочен в муку, да, и это было сделано за наши грехи тоже. Да. A farinha, o trigo, é a palavra do Senhor, representa o Senhor Jesus. Пшеница, вот эта вот перемолотая, да, в муку, она представляет нашего Господа Иисуса, который умер за грех наш. Nós lembramos de um jovem que ele chegou para Jesus e perguntou assim: o que devo fazer para ser salvo? Однажды, é um exemplo da Bíblia, pastor, ou da igreja? Não um jovem da Bíblia, um jovem rico, né? A Мгм. palavra fala do jovem Sim, rico. sim. Мгм, мгм. Да, мы также с вами помним пример из Библии молодого человека богатого, да, который пришел к Иисусу и спросил, что мне нужно делать, чтобы наследовать вечную жизнь. Jesus falou com ele sobre os mandamentos, né? E ele falou assim: mas é isso aí, eu tenho tudo, eu conheço tudo, eu cumpro tudo. Иисус говорит ему, исполняй заповеди, но он говорит, я все это исполняю, я все это делаю. E Jesus falou assim: ó, então vai, vende tudo que você tem e segue-me. И тогда Иисус говорит, иди продай все, что имеешь, и иди за мной тогда. Então ele se entristeceu e saiu. И тогда он очень опечалился и ушел, отошел от Иисуса. E uma coisa é ter a Bíblia, uma coisa é ter a farinha, outra coisa é se alimentar daquilo que a farinha produz, que é o pão vivo que desceu do céu. Одно дело иметь муку, да, одно дело иметь слово, просто как текст написано, но другое совсем это питаться от этого слова, как от хлеба, которое сходит с небес свыше. Então ele colocou os seus bens acima do Senhor, acima da sua própria salvação, porque ele perguntou: o que devo fazer para ser salvo? Jesus falou e ele simplesmente deixou. И таким образом он свои богатства поставил выше своего спасения, потому что он же спрашивал о том, как спастись, Иисус ему сказал, но он не оставил их. Então, tudo aquilo que nós colocamos acima do Senhor, ou acima do projeto do Senhor, acima da revelação, acima da orientação, acima da revelação, é idolatria. Итак, все, что мы с вами ставим выше откровения Божьего проекта, его руководства, это является идолопоклонством. E o Senhor quer nos ensinar nesta tarde a amar mais ao Senhor do que as coisas dessa vida. И Господь хочет нас учить сегодня в этот вечер любить Божье дело, любить Господа больше, чем вещи этой жизни. O Senhor deu um dom também, uma visão. O Senhor mostrava que algumas pessoas da igreja perguntavam assim, tinha dúvida ainda, né? Perguntava: o que precisamos fazer para sermos salvos? Также еще в одном видении Господь показал, что некоторые люди в церкви, они задавали такой вопрос, что нам нужно делать, чтобы быть спасенными? Naquela hora, o Senhor tirava dessas pessoas, mostrando para eles, né, ou para nós, algumas coisinhas pequenas que às vezes nos impede de ter comunhão com o Senhor. И тогда Господь показывал этим людям некоторые небольшие вещи, которые иногда препятствуют нашему общению с Господом. Eram coisas pequenas que na nossa vida, às vezes na nossa forma de vestir, às vezes dentro da nossa casa, algumas coisinhas pequenas que tiravam a comunhão e nós não estávamos percebendo isso. Это были небольшие вещи, например, в отношении нашей одежды или там в отношении каких-то вещей в доме. Да, это было небольшое, но это забирало вот это, не давало иметь это общение с Господом, и мы не замечали этого в видении. É. O que nos leva a ter comunhão com o Senhor é o Espírito Santo, né? Se И nós тот, cometemos, pode falar. и тот, кто нас приводит в общение с Господом, это Дух Святой.
Então, quando o homem coloca alguma coisa em substituição ao Espírito Santo, ele então perdeu a comunhão. A comunhão é o Espírito Santo que nos faz interagir com a eternidade. И когда человек чем-то замещает Духа Святого в своей жизни, он теряет общение, потому что именно Дух Святой, он делает так, что мы с вами встречаемся с вечностью, да, мы связаны с вечностью, с Господом в вечности. Às vezes nós podemos até pensar assim, o que pode tirar a comunhão? Umas coisinhas pequenininhas, uma cruzinha, né, tão bonitinha de ouro, né, tão bonitinho eu ganhei, né? E então, é só isso? Não são várias coisinhas que nós vamos tirando, às vezes sem querer, né, sem perceber, a comunhão com o Senhor. Иногда, например, может быть такая вещь, типа, вот маленький крестик золотой, он такой дорогой для меня, может казаться. Но это вещь, которая небольшая, но она убирает это общение с Господом, препятствует ему общению. И другие maленькие вещи, они могут делать так и делают, что мы теряем общение с Господом. Quando nós pensamos numa cruzinha, né, até bonitinha e tal, aquilo ali, a cruz, ela simboliza, né, Jesus morto naquela cruz, mas ele não está mais na cruz, né? Ele foi tirado da cruz, morreu, foi sepultado, mas ao terceiro dia ressuscitou. Да, и когда мы говорим о крестике, да, иногда и там Господь Иисус даже изображается, но мы знаем, что Иисус, Он сошел, то есть Он сейчас Он не на кресте, Он умер и воскрес из мертвых на третий день. Quem ficou na cruz foi o ladrão, não foi Jesus. Тот, кто остался на кресте, это был вот этот вор, да, разбойник, но не Иисус. E o ladrão veio para roubar, matar e destruir. Jesus veio para dar vida e vida em abundância. Разбойник пришел, чтобы украсть, убить и погубить, а Иисус пришел, чтобы имели жизнь и жизнь в избытке. Então, o Senhor mostrou também os irmãos dentro de um grande depósito de milho. И также Господь показал братьев и сестер, которые находились в таком большом помещении, хранилище зерна, милю кукурузу. Isso. É. E os irmãos viam que era muito milho. Vai fazer o quê com tanto milho, né? И там было очень много кукурузы, и очень много, и они думали, что мы будем делать с таким количеством кукурузы. E o Senhor deu uma orientação para И pegar esse milho, moer o trigo, colocar em saquinhos e guardar em casa. и Господь дал руководство, чтобы эта кукуруза была перемолота, да, и вот то, что после перемолочивания вот эта мука, да, она его сохранить в свои такие, как мешочки, такие сумки, мешочки, и перенести, и сохранить в доме, положить их в доме, чтобы оно было в доме. Meus irmãos, o momento que nós estamos vivendo é o momento de estocar a comunhão, estocar a palavra, receber a bênção no culto, levar para casa e colocar no celeiro e todos os dias ir nos abastecendo desse milho moído, ou o trigo moído, a farinha, é aquilo que fala do Senhor Jesus. É nos alimentar e alimentar nossa família. Мгм. И сегодня, братья и сестры, время такое, это как запасаться вот этим вот мукой, вот этим вот Словом Божьим, вот этим действием Господа. Когда мы приходим на собрание, например, мы запасаемся и приносим это в наши дома, да, и таким образом питаемся сами, и питаются также наши родственники, наша семья. Então, o Senhor, ele mostrava também, numa visão, uma família que tinha um carro, e esse carro estava com motor bom, tá tudo bem, só que estava faltando manutenção e isso estava fazendo com que o carro fosse impedido de andar. Manutenção é uma roda para manutenção, pastor? Manutenção é manutenção preventiva, você não espera o carro quebrar, você faz a manutenção preventiva, é troca de óleo, é reapertar ali as Uhum, rodas, né? uhum, uhum.
Sim. E sem manutenção, e isto causou o quê? É, via que na visão, o senhor mostrava que era uma família, né, de um varão, uma esposa e os filhos. Eles tinham o carro, porém esse carro estava sem o estepe. O estepe é aquela a roda que fica se substituir caso fure um pneu, substitui por outro. Uhum, uhum. Isso impede И, o carro de andar, não é? мгм. То есть было показано семья еще, муж, жена, там дети у них были, и у них было показано, что у них есть машина, но машина, она была без необходимого обслуживания, вот, и также у них не было запасного колеса, да, в случае, если колесо будет пробито, то нечем будет заменить пробитое колесо. И поэтому это препятствовало тому, чтобы машина могла отправляться в путь, ехать. É. Então, o que nós precisamos fazer uma manutenção diária nesse carro. O carro fala da nossa vida, fala da obra na nossa vida. Precisamos fazer a manutenção diária, né? É o culto, é a revelação, é a obediência à palavra do Senhor, obediência aos dons espirituais, né? Porque Мгм. aqui fazemos o culto, mas a manutenção tem que ser diária. Мгм. То есть и вот это вот обслуживание, да, на примере машины, когда там меняется масло, там еще что-то заменяется, какие-то детали, постоянное обслуживание. Это как пример того, что сегодня мы тоже должны иметь постоянное вот это обслуживание, как бы духовной своей жизни, да, быть на служении, иметь действие Господа, откровение, переживание, вот, постоянно, чтобы вот это было в нашей жизни. Amém. Então, meus irmãos, a palavra que o Senhor nos deu foi para meditarmos o que entristeceu o Senhor no governo de Saul. Foi a desobediência. И E a слово сегодня, desobediência, pode falar. И слово сегодня о том, братья и сестры, чтобы мы поразмышляли, что огорчило Господа в этой истории с Саулом. И это было непослушание Саула. Então, isso para o Senhor, a palavra que nós lemos aqui, fala que isso é idolatria. И, Desobediência é como o pecado de idolatria. и в глазах Господа вот этот грех, непослушание, это как идолопоклонство, поклонение идолам. Então, o que é o ídolo? Ídolo é nada. Mas nós cometemos idolatria quando nós tiramos alguma coisa e colocamos acima daquilo que é profético. Colocamos acima daquilo que o Senhor tem nos orientado para a nossa vida, nessa jornada que nós estamos rumo à eternidade. Да, и что такое идол? Идол ничто, но происходит грех, идолопоклонство, когда мы берем что-то и ставим выше того руководства, которого Господь нам dает, того откровения, того пути в вечность, того проекта из вечности для нас, спасения. Eu vou falar para os irmãos aqui que um dia eu cheguei na casa da minha mãe. И я хочу также рассказать такой случай. Однажды я пришел в дом матери своей, E a minha mãe já era convertida, né? Era crente. и она уже верующая была, она уже обращенная к Господу была. E ela ganhou uma santa, né? Feita de barro, sei lá, uma santa, né? E guardava aquilo em casa. И ей подарили, такой подарок сделали, святую, да, святого или святую из глины, и она вот эту статуэтку поставила в дома у себя. E quando a minha mãe soube que eu estava chegando em casa para visitar ela pegou essa santa, enrolou numa toalha e correu e deu para a vizinha, guardou na casa da vizinha. А, на casa da vizinha guardou essa. Isso, Да, isso. и когда она узнала, что я к ней сейчас приеду, она взяла быстренько вот эту статуэтку и обмотала ее в такое полотенце и спрятала в доме соседки, в соседском доме É, отнесла. Aí nós voltamos lá em Adão. Adão tinha comunhão com Deus. E um dia Deus desceu para falar com Adão e Adão se escondeu. И мы также можем вспомнить Адама, да, Адам имел общение с Господом, но когда он согрешил, да, он спрятался от Бога. E o Senhor falou com Adão assim: Quem te falou? Ele se escondeu porque ele descobriu que ele estava nu.
E Deus falou assim: quem te falou que você estava nu? И он такой потом сказал Богу, что я спрятался, потому что я нагой. А Бог сказал ему, а кто тебе сказал, что ты наг? Foi que eu perguntei para minha mãe, né? Por que que a senhora escondeu essa santa? Ela sabia que era idolatria, que aquilo era pecado e que eu não ia ser conivente com aquilo. Sabia que estava И, errada. и возвращаясь к моей маме, почему она вот взяла вдруг его и спрятала, да? Потому что она знала, что это неправильно, что это нехорошо вот оставлять вот эту вот статуэтку. Ela falou assim: não, isso aqui eu ganhei, eu não adoro isso mais, não, já sou convertida, não adoro mais isso. Então, idolatria não basta adorar, não é só adorar, basta ter. Só de ter já entristece o Senhor, que tira o lugar do Senhor. Мгм. И она даже может сказать, что ну я же не поклоняюсь этому, это просто мой подарок, я его поставила просто здесь. Но мы здесь видим на этом примере, что даже не надо поклоняться, просто уже иметь, это то, что забирает вот эту радость из сердца, удаляет вот это общение, да, вот приводит тебя вот в этот стыд. Ao contrário de idolatria, é uma adoração a Deus. И, Atender a revelação no corpo é adorar a Deus. и противоположностью идолопоклонства является поклонение Богу, да, послушание откровению Господа, которое Он дает. O que o Senhor quer com esta palavra? И что Господь хочет нам сказать сегодня через это слово? Que nós sejamos verdadeiros adoradores, em espírito Чтобы, e em verdade. чтобы мы были с вами истинными поклонниками в духе и истине. Alguém perguntou assim: onde é que é o lugar de adorar? Um diz que é Jerusalém, outro diz que é em tal lugar, outro diz que é em tal lugar. E o Senhor respondeu assim: ó, importa que os verdadeiros adoradores o adorem em espírito e em verdade. И как-то Иисус спросили, а где место, где нужно поклоняться Богу, в Иерусалиме или где-то еще? И Он сказал, что истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине. Пастор Жилсон Amém. помолится. Vamos orar. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Мир Божий, братья и сестры. Senhor, nós glorificamos o teu nome e te adoramos pela riqueza da tua palavra. Господь, мы прославляем Твое имя и поклоняемся Тебе за богатство Слова Твоего, Por todo o bem que o Senhor tem feito à tua igreja aqui no Brasil e em Samarcã. и за все блага, которые Ты дал и совершил в церкви в Te louvamos por tudo, ó Deus, pelo teu favor. Мы прославляем Тебя за все, за Твою милость к нам. E pedimos a cada dia nos guia seguramente, sendo obedientes à tua revelação. И просим, чтобы каждый день Ты продолжал нас направлять вот в этой безопасности и твердости, и помоги нам быть послушными Твоему откровению также. Porque queremos ser achados fiéis para o dia de Cristo Jesus. Потому что в день Христов мы хотим быть найденными верными Тебе. E em teu nome dizemos que a graça do Senhor Jesus Cristo, И во имя Твое мы говорим, что благодать Господа нашего Иисуса Христа, o grande amor de Deus, o nosso amado Pai, великая любовь нашего возлюбленного Отца e a comunhão e as consolações do Espírito Santo de Deus и общение и утешение Духа Святого Божьего repousem sobre nós e sobre a igreja fiel, да пребудет над нами и над всей верной церковью, espalhada em toda a terra. Amém. которая по всей Аминь. земле во имя Иисуса.